Всем привет! Вы на канале 88 клубков. Это канал по вязанию. Меня зовут Настя. В сегодняшнем видеоролике я вяжу мини-сумочку или клатч из полиэфирного шнура. Изделие настолько просто вяжется и стильно смотрится, что никто не устоит перед его изготовлением. Прекрасно дополнит образ с джинсами или летним сарафаном. По ходу видео покажу и расскажу, как связать центральную часть сумочки и боковые части, как сшить их между собой. Изделие не требует дополнительной обвязки и даже вшивания подклада, так как полотно сумки одинаково красиво и аккуратно смотрится как с лица, так и с изнанки. На ваше усмотрение остается выбор цвета пряжи. Ссылку на приобретение инструментов и материалов с моей скидкой я оставляю в описании под этим роликом. Данные по размерам готового изделия и расходу материала оставляю в конце видео. Хочется сказать, что по итогам видеоурока вы сможете изготовить сумочку любой формы и размера, изменить ее по ширине или глубине. Также редактировать форму заготовок. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, приступим к работе. Я вяжу шнуром Карамель Дольче. Это легкий полиэфирный шнур на 100 метров 200 грамм. Цвет бискотти. Набрасываю нить на крючок, так чтобы край начала оказался перед работой. Подхватываю рабочую нить и образую первую петлю. Мне необходимо создать цепочку из 20 воздушных петель. Первая, вторая и так далее. И провязываю еще одну дополнительную петлю, 21-ю, это петля подъема, она не берется в расчет. Далее вяжу ряд в заднюю перемычку косы из воздушных петель. Переворачиваю, пропускаю первую петлю подъема, вставляю крючок в заднюю перемычку, подхватываю нить и столбик без накида. Так в каждую точку до конца ряда провязываю 20 столбиков без накида. Первый ряд закончен. Провязываю петлю подъема, переход на следующий ряд, и каждый следующий ряд будет провязываться одинаково. Я не переворачиваю привычно на другую сторону, остаюсь на той стороне, по которой закончился первый ряд, и вставляю крючок, пропуская петлю подъема в полупетлю кромки текущего ряда и в полупетлю кромки предыдущего ряда. Следующим образом. Но здесь мне нужно этот край точно так же ввязать в полотно, чтобы потом не прятать его. Подтягиваю, вставляю крючок в намеченные точки и провязываю столбик без накида. Далее то же самое. Следующая точка полупетля текущего ряда и полупетля предыдущего ряда. Вяжу второй ряд как бы по внутренней стороне, располагая вязание как удобно. У меня 20 точек для провязывания должно получиться к окончанию ряда. Поэтому продолжаю соответствующие точки столбик за столбиком. (19 столбиков) и последний точно так же полупетля текущего и полупетля предыдущего ряда, столбик без накида. Петля подъема, не переворачиваю вязание, остаюсь на этой же стороне, пропускаю петлю подъема, полупетля текущего ряда, и у меня осталась вторая полупетля предыдущего ряда.
столбик без накида. Узор получается очень плотным, прекрасно будет держать форму, поэтому не вяжите слишком туго, не усложняйте себе работу. Как нить идет и как позволяет провязывать крючок выбранного вами размера, в этом темпе и с этим натяжением нити и вяжите. Третий ряд точно так же контролирует 20 столбиков. Для того, чтобы края детали были ровные, аккуратные и одинаковые, важно последний столбик провязывать в одни и те же правильные точки. Полупетля текущего ряда и совсем рядом здесь же полупетля предыдущего ряда. Они оказались вместе за счет того, что предыдущими столбиками мы стянули ряд, и эти точки для провязывания уже прижались друг к другу. Последний 20 столбик, петля подъема, и таким же образом в те же самые точки провязываю ряд за рядом, навязывая необходимую рядность или нужный размер, кому как удобнее ориентироваться в сантиметрах или в количестве рядов. Необходимая рядность провязана. Здесь, если посчитать по одной стороне количество рядов 33, по другой стороне 34. Размер заготовки я озвучу. Ширина 16 сантиметров и высота 36 сантиметров. Здесь необходимо завершающий ряд провязать, чтобы не было ступеньки переходной. Делаю петлю подъема, вставляю крючок в те же самые точки для провязывания и провязываю соединительную. Так в каждую точку. Вытягиваю нить и соединительная до конца ряда. И последняя 20-я точка. Соединительная. Отрезаю нить с запасом. Вытягиваю. Здесь ряд как будто не завершен. Я подхватываю боковую часть за 2 нити, протягиваю туда и возвращаю нить в исходную точку. Можно провести через 2 нити толщины рядов и увести туда. Все, край завершен. Так смотрится. Эту нить можно еще раз подкоротить и спрятать ее в полотно. Убираю основную часть в сторону и перехожу к вязанию боковин. Я для себя определила, что толщина боковины будет в 5 столбиков без накида. Поэтому по аналогии создаю первую петлю и провязываю 5 воздушных петель. Плюс 1 подъема, 6-я. Ее пропускаю и в заднюю перемычку столбики без накида. На этом этапе я перехожу к вязанию того же самого узора. Первый ряд столбиками. Далее вставляю крючок, как и при вязании основного главного полотна моей сумочки. Не забываю между рядами провязывать петлю подъема. Так навязываю необходимую рядность. Сейчас рядность моей заготовки 9 с одной стороны и 9 с другой стороны. И провязываю такой же завершающий ряд соединительными в намеченные точки. 5 соединительных. И прерываю нить с запасом на пришивание. Здесь запас мне потребуется примерно 5 длин шва. Точно так же опаливаю край, и соответственно таких деталей мне понадобится 2.
Возвращаюсь к первой детали сумки. Я придала ей форму, и, соответственно, детали поменьше станут с одной и с другой стороны симметрично. Сейчас покажу, как пришить их. Я подкладываю маленькую деталь под большую, то есть не лицо к лицу, не изнанка к изнанке. Просто подкладываю деталь поменьше, так, чтобы нить мне ушла на пришивание, под ту деталь, которая побольше. Вставляю крючок. Вот перемычка ряда, прям в эту точку с краю. И подхватываю рабочую нить. Притягиваю максимально друг к другу. Далее следующая точка, которая, соответственно, напротив следующего ряда. И здесь нахожу соответствующую точку по маленькой детали. И тамбурным швом соединительными прохожусь по самому краю одной и другой детали. Здесь сейчас до низа перейду на донышко и по противоположной стороне. Здесь при переходе на угол не вставляю по маленькой детали в угловую точку, а немножко сглаживаю его, то есть перехожу сразу на перемычки по краю. Хорошенько подтягиваю, чтобы не было отверстий. И то же самое делаю с этим углом. Не вставляю туда крючок, а вставляю сразу в боковую точку. Все, продолжаю по аналогии. Здесь завершаю стежки. Чтобы все смотрелось аккуратно, поверну на боковую часть и сделаю обвязку по краю в кромочную косу соединительными. Последняя точка. Вытягиваю нить и делаю имитацию соединения. Здесь в угловую точку, в первую петлю. Увожу конец и возвращаю его в исходную. Можно сразу на изнанку для того, чтобы спрятать. Вот исходная точка. Подхватываю нить. Все, хорошенько подтягиваю. Вот как это смотрится. Перехожу на противоположную сторону. Здесь можно пометить точку, которая закончилась у меня пришивание, для того, чтобы ровно и одинаково пришить по этой стороне. Моя сумочка готова, очень стильная и аккуратная, прекрасно дополнит повседневный или праздничный образ. На мое изделие ушло 1,5 мотка пряжи, поэтому пряжа осталась еще для изготовления ремня или ручки. Ширина изделия 16 сантиметров, глубина 13 см. Толщина по боковой части 5 сантиметров. Я выбрала для своей сумочки металлическую фурнитуру, замок, разъемные кольца и цепочка 120 сантиметров. За счет разъемных колец она у меня регулируется по длине. Сумочка очень необычная и в то же время простая и стильная. На ваше усмотрение можно вшить подкладу. Но и так все смотрится очень аккуратно за счет того, что полотно с лица и с изнанки выглядит абсолютно одинаково. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, будет много интересных видео. Всем пока!